Это 40 лари. Это первые деньги в этой поездке, которые я заработал своим собственным трудом. Последние несколько дней я жил в Тылаве, столице региона Кахети. У местного жителя по имени Зураб помогал ему по дому, в основном со строительством. Естественно, у него дома куча вина. Тут в Алазанской долине в каждом дворе сотни литров вина. Если взять его вместе, это, наверное, будет больше, чем воды в реке Алазани. И у меня был полный доступ ко всему этому вину. Я, по сути, мог пить сколько захочу, но мне как-то пофигу. Я почти не пил, очень редко. Зато виноград, который был в саду, я вчера съел подчистую. Я вот представляю некоторых моих друзей на моем месте. Я их представляю в жопу пьяными. Круглосуточно. Мишка, ты лавский. Может быть увидеть ра. Да? Винацоле. Вы только итоге вот он мой брат. Он тебя найдет. Если услышит, что ты здесь у меня бил, он тебе все равно найдет. Мой мамой честно говорю. Все хорошо, видишь? Все хорошо, хорошо. Давай, черный вино, пей. Вино, говорю, нравится такое легенькое. Всем как нравится, Как Сангрия. В принципе, все там было хорошо. По вечерам я ходил гулять по городу. Кстати, Телави очень классный город, мне очень понравился. Единственное, что этот Зураб был слегка нагловат. И последние два дня они жестко квасили. Вот это вот, это, вот так вот пьют вот да, да. Виталий, ты мой брат вообще. Пап! до свидания и слезы горкие, май, Ну кахетинцы все квасят, там вина столько. И в общем мне эти пьяные компании как-то не особо нравились. И он еще как напивается, там каждые 15 минут зовет меня, там что-то. Э -э -э. Сделай то, принеси это Как будто я ему слугой нанялся за 40 лари Короче, меня это все достало Тем более мы договаривались на 3 дня А на тот момент я был уже 5 дней и Я решил, что пора валить оттуда Сегодня собрался И утром это пьяное мурло говорит Там в машине у меня швакоблок, 30 штук Разгрузи По-братски Я послал его в жопу с таким братским отношением Сказал, разгружай сам Сказал, давай деньги, как договаривались, и все, я погнал. And какие деньги. Ну, я поинтересовался, а где тут полиция? И начал его снимать. Что ты сделаешь вообще? Что ты сделаешь вообще? В общем, ладно, ладно, хорошо, отдал мне 40 варе. Я свалил оттуда. Но в целом этот эпизод не повлиял на мое отношение к грузинам и кохитинцам, в частности, очень-очень гостеприимный народ. Это было просто какое-то неприятное исключение, единичный случай. За эти дни я заработал столько же денег, сколько я потратил за месяц нахождения в Грузии. Может кого-то удивит, как можно потратить в Грузии за месяц такие деньги. Такая гостеприимная страна всегда кормят. Но 7 лари я потратил на мобильную связь. 7 лари за вход в пещеру Прометея, только два пункта. В остальном же, я когда чувствовал голод, я не ждал, что меня покормят местные, а позволял себе покушать и хинкали, и хачапури, и лабиани, и еще что-нибудь. То есть еда тут дешевая, и я не скупился и пытался попробовать все эти вкусные грузинские шняшки в разных городах, в разных местах. Поэтому, да, 40 лари я потратил здесь, и вот я просто отбил месяц своего нахождения тут. Кстати, это Алаверди, монастырь, достопримечательность местная. Здравствуйте. Просто говорите, да? Может там флаг Украины неправильно висит? Синий должен быть сверху. Ну я просто, чтобы вы знали, что ну, неправильно висит. До свидания. Я понимаю, кто-то может сказать, это исторический желто-синий, но официальный сине желтый и должен висеть сине желтый Нежданчик. Осень пришла неожиданно. Вообще, причем в кахете такой фигни нет. А я приехал сюда, и тут вот такая фигня. Осень в полном разга разгаре, хардкор такой. Хотя, типа, о, я даже переоделся, вот снял джинсы. и снова не запланировано. Вчера вечером я остановил машину и водитель, точнее даже водительница Кэти пригласила меня домой в Белисе. Очень хорошо приняла. Естественно, накормила, даже дала еды с собой. И вот эту вот карточку, по которой я смог подняться на фаникулере сюда. И вот теперь наблюдаю вот эту вот всю красоту третьего Олега, которого вы можете помнить с одиннадцатого эпизода. Еще писку этого бездельника, между прочим, понимаете, друзья? Сам ни хрена не делает, приходится за него решать все его проблемы. Я в шоке. Ну, писку я себе все-таки нашел. Я еду в гости к старому фанату Филипского Динамо. Вчера я попал на конкретную такую фанатскую настоящую вписку. Состав у нас получился такой. Заря Луганск, Динамо Тбилиси, Динамо Минск и Спартак Москва. И москвича я даже знаю. Мир тесен. Обстановка в квартире такая крутая, настоящая, фанатская. Но, к сожалению, вписка всего на один день. Сегодня уже вписываться нельзя. Ну, будем искать что-то новое. Да, и еще я сегодня попрощался со своими любимыми, удобными кедами, которые служили мне верой и правдой очень долго, в которых я прошел не одну тысячу километров, которые посетили больше 30 стран и были легкими и удобными. Но в Грузии они уже порвались и бывать тяжело в них. И вот сегодня в фанат билистского Динамо Карлсон подарил мне подарил мне крутые ботинки и теперь я вот в них проблема обуви решена ну и как я могу наслаждаться этим прекрасным городом с такой гребаной курва погодой по такой погоде только в баню в знаменитую белийскую серную баню ну и вот я уже покупавшийся и оздоровившийся. Внутри я, конечно, не снимал по понятным причинам, но в двух словах расскажу, что было и так. Сначала было как-то непривычно находиться в компании такого количества голых грузинов, но потом ничего привык. Удовольствие это стоит три лари час. Хотя час это понятие такое условное, потому что за временем там никто не следит. Хотя намного больше, чем час, там сложно пробыть, потому что очень жарко. Я пробыл там полтора часа. Но говорят, что бывает и такое, приходишь, а вода холодная. Но у меня вода была не то, что не холодная, была очень горячая. И в сауне было даже прохладнее, чем в бассейне. Да, что там есть? Там есть маленький бассейн, есть сауна, есть душ. Вот, и куча голых грузинов. В этот раз я не повторил свои ошибки и снял серебро заранее. А еще я могу снимать видео только вот под такими балконами. Потому что дождь не прекращается ни на минуту. Кстати, пробил вписку, вписывая сегодня у иранца.